Привет. Привет. Меня зовут Наташа, я сегодня, вчера-позавчера, первый раз побывала в этом замечательном месте. Огромное спасибо. Игорю Леве. Что? На самом деле, я вот рассказывала недавно совсем, не знаю, может, это длинный рассказ получится сейчас у меня. Какое-то время назад читала тоже про пару семейную, которая в Прибалтике где-то создали такой вот центр, клуб, да, где мальчики, девочки, мужчины, женщины встречались, и они именно создали его с целью, чтобы люди знакомились, да, ну, чтобы там пары создавались, потому что много очень одиноких людей вокруг. Я очень счастлива, что у вас такое место, я прям рада. Ждите меня в гости, я обязательно еще раз приеду, и не раз. Вот, потому что, ну, это очень тепло, душевно, сердечно. Мы в городе живем, в мегаполис, да, мы иногда бежим, даже в глаза не успеваем друг другу посмотреть. Вот, а здесь и так вот, и потрогать друг друга, да, и каждый подойдет там, и погладит, и шейку помнет. Спасибо огромное вам, да, и вот процветание вам, и новых людей. Я, конечно, боюсь вот все сильно рекламировать тоже, потому что потом не попадешь ведь. Вот, большое-большое спасибо, вы огромные молодцы. И вот желаю, чтобы вы только ширились. И глядишь, и городок будет, апельсин. Спасибо. Спасибо.